Да не надо. Так же будет поведение. Нормально вроде масло, нет? Жидкое оно какое-то. Со стружкой. Да, стружка есть какая-то. Да вон все переливается. И блестит. Похоже на растительное масло необычное. Ну, трансмиссионкой воняет во всяком случае. Вон там блестит, где капает. Это оно почти с 10 моточасов такое темное, да? С 10 моточасов такое С темное. 5. А, да. 5,5. По-моему, что-то оно какое-то грязноватое. Для 5,5. Оно обычно прозрачное? Угу. Такое вроде как погуще. Намного. Это вообще какая-то жижа, смотрите. Может, вязкость другая просто? Там они вообще чуть ли не воду слили. Ну, это намного ляже, наверное. Гуще, короче. Блин, теперь отмывать эту самую, как ее, пробирку. Спиртом, ой, этим бензином. Везде бензин есть. Принести? Да есть у меня бензин. Не, намного гуще.